Отец миров, не надо больше боли. Услышь сейчас охрипший голос мой. Пусть воля неба станет доброй волей, и луч надежды светит над землей. Пусть будет мир на всей большой планете, чтоб солнце свет вовеки не зачах. Дай праведный здоровье нашим детям. Огонь любви зажги в моих очах. Кто духом пал, дай чуточку везенья всем жаждущим водицы ключевой. Заблудшим всем просвета и прозренья. И веры дай могучей и живой. Пускай ветра пророчат злые стужи, прогноз пускай по-новому собрет, но пусть найдется тот, кто очень нужен, и в дверь войдет к тому, кто очень ждет. Я верю в то, что так оно и будет, ведь ангелы летают выше крыш, а любящее сердце не забудет. Отец небесный, голос мой услышит.